Рынок, рынок. Здесь экономишь лавандос. Рынок. Папа знает, где достать кокос. Смотри. Рынок, опять этот рынок, плох идет. Что сложился пазл? Хочешь что-то купить? Дуй на рынок, браза. Опять эту туфту, что ли, слушаешь? Да ладно, пацаны, нормальная музыка. Да туфта это, а не музыка. Пацаны, верните телефон. Пацаны, вы что? Нормальную музыку слушай. И усы свои сбрей, лох. Эх, лихо они тебя, конечно. Ну ладно, пошли за мной. Это андеркул. Бросай булку хлеба. Спорт это жизнь. Не дуй ко мне в спортзал. Я займусь спортом и точно стану лучшим. Я буду есть груши, бить грушу, бить грушу. Сам себе хозяин, я разорву шаблоны. На голове будут сиять зубов врагов короны. Ты открываешь пиво, я открываю дверь в спортзал. Ты взял у мамы сотку, а я в руки себя взял. Я пью дынный фреш, а ты стучишь по дыне. Ты сидишь на картах, я на протеине. Я забыл прошлое, буду двигаться только вперед. Чтоб слово поражение навсегда забыл мой рот. Вся моя жизнь была полна обид и боли. Но еще в детстве говорил мне дядя Толя: и вот эти вот бабы у тебя потом всю жизнь кровь сосать будут, ты понимаешь, Паша? Да не это. И вот тогда мы с твоим батей поняли, что вот из этого можно собрать самогонный аппарат. И не это. И запомни, Паша, всегда бей первым и никогда не сдавайся. Вот. Я делал шаг назад, но он был для разбега. Теперь не плачу, наступив на детали из лего. Я готов бороться, идти по головам. Ты справишься, ты лучший. Я знаю, мам. Спорт во мне, он меня вдохновляет. Спорт в моем сердце, он мою кровь качает. Спорт в моей цепочке, я ношу его на шее. Спорт в моих усах, поэтому я их не брею. Из спорта! Я вижу, тебе очень больно, но нужно терпеть. И поднимайся быстро, ты же не цена на нефть. Не опуская руки, не бойся падать, парень. Ведь в свое время даже Чаплин падал на банане. Нужно много работать, чтобы стать сильным и ловким. Теперь вся твоя жизнь одна большая тренировка. Подкачаем мышцы, выправим осанку. Забудь о девушке теперь, твоя баба штанга. Здоровый образ жизни к победе приведет. А тот, кто пьет и курит, криво дышит, слабо бьет. Спорт поможет, если поймает полисмен. Ломай меня полностью, я спортсмен. Запомни мои слова, миру твоих ног. Теперь ты сам, я научу тебя всему, что мог. Осталась одна битва, ты должен победить. Ну просто если тебя опять девчонкой забьет, ты с таким позором вряд ли сможешь жить. Эй, вы, дураки. Чё? Я говорю, вы, дураки. Чё, совсем, что ли, страх потерял? Вешай больше блинов. Стан, тяга, жир. Качайся. Вадик, парад, вызов принят. Тренер, но почему же у меня ничего не получилось? Ну, видимо, потому что ты еще не такой крутой, как я. А это еще что за чмошник? Тренер! Тренер! Мы все сделали. Отлично! Вот ваши деньги. Будут знать, как убежать девчонок.